В мире дикой природы. В мире этом полно чудес. Мисс Салли. Тайны, загадки есть и там, и здесь. Нам на месте скучно сидеть. Все разузнать должны мы успеть. Под волнами, на волнах, под землей, на облаках. Посмотрим мы с тобой. Кто Бенита. знает, что мы найдем? Ведь мир большой. Мир дикой природы. Скорей! Мир дикой природы. Догоняй! Мир дикой природы. Не отставай! Мир дикой природы. Изи. На равнинах и в горах, и в глубоких Сэмми. снегах. Посмотрим мы с тобой. Кто знает, что мы найдем? Ведь мир большой. Мир дикой природы. Мир дикой природы. Мир дикой природы. Мир дикой природы. В мире дикой природы. Клювы птиц. Бенита, ты должна пол мыть, а не мамбу танцевать. Так вышло. Еще один узел. Вы это слышали? Да. Кто-нибудь из вас видел Сэмми? Он так любит прятаться от нас. А мы просто обожаем его искать. За дело, друзья! Давайте искать Сэмми. Уверен, что я смогу его найти. Вот и я. Вижу. Отлично спрятался, Сэмми. Готово. Осталось только дождаться, пока Изи развяжет узлы. Я бы с радостью, но мои крылья слишком большие. Подождите. Вместо крыльев я использую клюв. Я знал, что у меня получится. О, дай мне попробовать. Ой, не получается. Угроза газовой атаки. Не расстраивайся так, Сэмми. Не всем дано так распутывать веревки, как Изи. Видишь ли, у клюва Изи острый кончик, а у твоего нет. Клюва? Что это? Клюв заменяет Изи нос, рот и распутыватель узлов. Я очень важная птица. Как мой нос отличается от твоего, так и у разных птиц клювы отличаются. Отличаются? А чем? Есть только один способ выяснить это. Раз, Два. 3. 4. Давайте исследовать! Не гадай, разузнай, найдем объяснение мы. Открытия ждут нас. Не торопись и присмотрись, и станет все понятнее. А теперь пора на поиски приключений. Если мы исследуем птиц, то, может, полетим на шаре? На шаре было бы гораздо удобнее. Верно. С этим не поспоришь. Пора в путь, друзья мои. Птицы летают, поэтому мы поднимемся повыше. Знаю. Глядите в оба, друзья. Вокруг нас целый мир дикой природы. И много разнообразных клювов. О, я что-то вижу. Что-то красное вон там. Я тоже вижу. Птица на дереве. С самыми красивыми красными, желтыми, синими перьями, какие я когда-либо видела. Ты тоже красив, Изи. Не спорю. Мисс Салли исследователем.
Мисс Салли исследователем. Прием. Мисс Салли! Привет всем. Чем вы сегодня занимаетесь? Исследуем клювы птиц. Мы только что заметили птицу с очень интересным клювом. Он не похож на мой клюв. Это попугай Ара. Его изогнутый клюв отлично подходит для его любимой пищи. Листья все мне загораживают. Что он ест? Не волнуйся, у меня все с собой. Изи возьмет камеру и подлетит поближе. Несомненно. Так мы сможем наблюдать за птицами, не беспокоя их. Ух ты! Птица ест орех. Клювом она раскалывает скорлупу и ест то, что внутри. Хе-хе, непростой орешек. Вы только представьте, что еще в 2 счета можно расколоть таким клювом. Не знаю, как насчет танцев, Бенито, но иногда Ара клювом помогает себе забираться на деревья. Мне так нравится, как Ара использует ногу, чтобы поднести пищу к своему клюву. Птицы удивительно прекрасные. Не останавливайтесь на достигнутом. Вас ждет еще немало клювов. Я вижу еще одну птицу, дятла. А почему дятел стучит по дереву? Я думала, птицы обычно в земле что-то ищут. Изи, мы бы хотели взглянуть поближе. Приблизь камеру, пожалуйста. Легко. Ага, видите? Это насекомые, которые живут под корой дерева. Дятел продалбливает дырочки в коре и ест этих насекомых. И издает при этом самый забавный звук из всех, что я слышала. Скун Сэмми стал дятлом Сэмми. Кажется, у меня голова закружилась. Долбить кору вовсе непросто. Именно так. Да, у дятла мощный клюв, но голова и шея тоже должны быть очень сильными. Смотрите, вот еще одна птица с чудесным клювом. Колибри. Смотрите, как она летает. Она так быстро машет крыльями. Может полететь прямо вверх или даже назад. Жаль, что я так не могу. Колибри любят аромат цветов. Вам кажется, будто колибри нюхает цветы. Но на самом деле, с помощью своего длинного клюва колибри извлекает из цветов волшебный нектар. Как вкусно! Начинаем посадку. Здорово! Уху! На этот раз попробуйте догадаться по клювам, чем разные птицы питаются. Давайте начнем с той птицы. Уху! Пеликаны! У них под клювами такие мешки. А что они любят есть? Я бы предположил, что пеликаны любят есть рыбу. В мешок под клювом они кладут рыбу, которую ловят, когда опускают голову под воду. Здорово! Вот если бы у меня был такой мешок. Угу, Скип! Что такое? Внизу. Вон там, рядом с пеликанами. Там какая-то белая птица, которую я хотел бы рассмотреть ближе. Где? О, вижу, прямо за пеликанами. Эта птица опускает клюв глубоко в воду. Посмотрите на форму. Очень интересно. Да, в самом деле, Скип.
Запомни, это утка-широконоска. О! Забавное имя широконоска, да? Клюв – это ведь почти то же, что нос, верно? У этой птицы клюв весьма широкий. Широконоска! Итак, исследователи, отгадайте, чем питается широконоска? Водой? Неплохое предположение, Сэмми. Эта утка использует клюв, чтобы пить воду. Но смотрите внимательно. Как думаете, что пытаются съесть эти две утки? Скип? Ну, они водят своими клювами из стороны в сторону, прямо в воде. Я знаю, они едят рыбу. Ты прав, Скип. Клюв у этих уток очень чувствительный. Когда рыба оказывается рядом, утка мгновенно ее глотает. Вы сегодня молодцы, исследователи. Отбой, до связи. Мы сегодня столько чудесных клювов увидели. Разных форм и размеров. Точно! А еще мы определили, что по форме клюва можно наверняка узнать, чем любит питаться птица. Я умею. Я умею ловить рыбу, как широкополоска. Широконоска. Я умею ловить рыбу, как широконоска. А вы? Давайте, друзья. Я умею. Я умею ловить рыбу, как широконоска. Еще одна загадка позади. Ура! Мы вместе разгадать ее смогли. Секретов не боимся, ведь с ними мы сразимся. Мы в путешествии своем легко на все ответ найдем. Ты с нами отправляйся в долгий путь, полный приключений. Мир дикой природы, мир дикой природы, мир дикой природы, мир дикой природы. Широконоски, они ловят рыбу, когда им хочется есть. А что я могу поймать, когда мне хочется есть? Ну, хороший вопрос. Тук-тук. Я и сам немного проголодался. Вы правы. От этих исследований у меня разыгрался совсем не шуточный аппетит. Ну, я знаю, где можно сорвать немного спелых ягод. Может, у меня нет клюва, но легко догадаться, что я просто обожаю есть. Да, идем. Скорее! Фильм дублирован по заказу ЗАО «Первый канал. Всемирная сеть».